А вы знали, что можно сделать из пластиковых бутылок очень нужную самоделку, которая многим людям денег сэкономит? Таким образом, пластиковым бутылкам дадим вторую жизнь. Этикетки с бутылок надо снять. Верх и дно каждой бутылки отрезать. Теперь понадобится бечевка и кусок проволоки. Проволоку надо согнуть крючком и к ней привязать конец бечевки. Бечевки отмотать пару метров и отрезать. Через каждую обрезанную бутылку веревку пропустить со стороны отрезанной горловины, зацепив крючок за первую бутылку. Каждая новая бутылка соединяется с предыдущей. В веревке дать небольшую натяжку, чтобы все бутылки выстроились трубой. Самоделка собрана, пришло время ее установить. Надо переместиться к какому-нибудь желобу. В моем случае подойдет навес от дождя. С краю в нижней части желоба нужно просверлить отверстие. К краю желоба приложить самоделку. И сбоку бутылки верхней сделать вырез под желоб. Бутылку вырезанную примерить и, если подходит, веревку натянуть и привязать. У вас должно вот так получиться. Вниз под бутылки поставить ведро. Когда пойдет дождик, эта самоделка будет выполнять роль водосточной трубы. Многим людям, я уверен, этот самодельный вариант обязательно пригодится. И дорогущую водосточную систему покупать совершенно не нужно. Кому такая хитрость идея для самоделки была интересна и полезна, оцените лайком, не забудьте подписаться. Всем удачи, пока!